Господа, и не забывайте познания Его, очищающего вся беззаконие Твое, исцеляющегося недуги Твое, избавляющего от истинения живот Твой, величающего тебя милостью и щедротами, исполняющего во благе желание Твое, обновится и окормя юность Твоя, Твоя. Милостивый Господь, и судьбу всем обидимым сказал, пути свои Моисеевы, сыновом Израилевым хотение свое, щедрый милостивый Господь, долготерпеливый, много милости, не до конца прогневается, нежели враждует, не по беззакониям нашим сотворится, неже по грехам нашим воздавец нам. Яко по высоте небесной от земли, утвердил из Господь милость свою на боящихся Его. И великого стоят восточный запад, удалилось от нас беззаконие наше. Я, Боже, щедрый Отец Сыны, о, щедрый Господь боящийся Его. Я, кто-то познал создание наше, поминуя копейтесь мы, человек, яко трава дниво, яко светильный так отцветит, яко напротив ним не будет, и не познает тому места своего. Мило же Господне от века и до века, на боящийся Его, и правда Его на сыне все направляющий завет Его, и помнящий заповеди Его творития. Господь, на небесе уготовил престол свой, и царство Его всеми обладает. Благослови Господа все ангели Его, сильные крепости, творящие слово Его, услышите глас словес Его. Благословите Господа все силы Его, слуги Его, творящие волю Его. Благословите Господа все дела Его, на всяком месте владычества Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, имени и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, душа моя Господа, и вся внутренняя моя, имя святое Его, благословенный си Господи. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас.